Всем доброго-доброго. Вышла, пошла на Озон получать товары. И прежде чем зайти туда, вот он Озон, вот он. Пойду схожу в пятерочку, зайду. Ветер у нас сегодня такой бешеный. Где-то 17 метров в секунду был. Сейчас, по-моему, 13 я посмотрела. Прямо стекла ходуном ходят дома. Там дребезжит аж все сегодня с утра особенно. Такой прямо. Сейчас вроде чуть-чуть поменьше стал. Ой, солнце. Хорошо. Все, посмотрите, у нас как позеленело. Я показываю, как будто наоборот камера. Камера-то сейчас переключу. Вот 3 дня или 2 дня не была на улице. 2, наверное. И посмотрите, уже все зеленым зелено. Уже деревья, одуванчики. Вот так вот весна. А холодно. Я занималась рассадой эти дни. Ну как занималась? Я вам показывала. С места на место. С утра убираю на балкон. Все окна закрываю. У меня балкон застеклен, все закрыто. Все закрываю и вытаскиваю цветы, все на балкон. На солнышко. У меня восточная сторона. А с одной стороны, с другой западная. И вот солнца чуть-чуть хватает где-то до обеда. И вот им ловлю солнце. Сейчас приду уже, время, наверное, около часа. Сейчас приду, уже там темно на балконе. Ну, все светлее, чем дома. Солнца, по крайней мере, уже нет. И придется опять все затаскивать. Ну, если до вечера, может, постоит. Я все закрыла, все створки. Такого ветрища там нет на балконе. Ну, до вечера пусть стоит. А к вечеру все похолодание. Ночью 3 градуса. Даже меньше. Сегодня, по-моему, было. И все, и занесу рассаду. И вот так каждое утро. Туда-сюда ловить лучики света. Скорее бы уже тепло становилось. И на балконе бы все это разложить. Ладно, пойдемте, зайдем в пятерочку. Фу. Все, зашла домой. Вот. Пакеты положила. Взяла только мелочь на Озоне. Сейчас пойду забирать. Я там выписывала грунт. Еще 40 литров выписала. Вот сейчас пойду заберу. Сейчас отдышусь немножко. И пойду заберу. Ну вот 3 сумки дотащила. Кое-как. Ой, все, пойду. Сразу уже, чтобы окончательно все забрать. Тем более у меня там все оплачено уже. Ну все, пойдемте. Ой, посмотрите, какую я коробенцию тащила. Я ее еле приперла. Ну, здесь получается 40 литров грунта. Я выписывала 20. Мне не хватило. А сейчас, если пересаживать вот эти помидоры, которые я вчера показывала, им же надо там 4 ведра минимум грунта, поэтому вот взяла сразу 40. Вот такой вот тяжелый.
еле доперла. Фу, вот сижу, села на пуфик здесь вот в коридоре и сижу и думаю, как же дальше-то раздеваться и все остальное. Вот это даю я жару. Ну ладно, потихонечку сейчас распакую. Надо будет все это на камеру распаковывать. Там еще пришли мелочь всякая. Сейчас на камеру все это зафотографирую, чтобы все нормально было. И потом вам покажу, что я купила. Ну ладно, все, давайте распаковываться будем. Все, добралась, все распаковала, все сфотографировала, сняла, когда распаковывала. Ну, вам все не буду показывать. Землю вы видели, еле подняла 40 литров. По килограммам не знаю, но здоровый мешок такой, распаковала я его. Сейчас буду смешивать совсем с вермикулитом, с удобрениями и готовить для помидоров буду. Надо еще завтра съездить будет в светофор. Там были горшки, я вам уже говорила. Вот я видела горшки такие большие, как ведерные, такие. Они красивые. Мне они... Ну, так как у меня помидор до сих пор растет прошлогодний, ну, может быть, они тоже на зиму останутся, будут расти, расти и расти. Ну, должны же они просто в каких-то чеплашках, а в красивых горшках пускай стоят, растут. Ладно, не буду я сейчас. Покажу, что купила. Так, на Валберис, на Озоне, на Валберис нет, на Озоне. Вот такую кюреточку себе взяла. Я думала, она побольше будет. Такая кюреточка. Ну, вот для ногтей. Мне показалось, она побольше. Ну, пойдет, само то. Большая она и не нужна. Я думала, пошире тут лопаточка. Ладно, выпишем еще какую-нибудь, если понравится. Это я для педикюра. Потому что там надо обязательно аккуратно, чтобы ни вросших ногтей, ничего не было. Обязательно ухаживать за ногтями. Потому что чуть-чуть уже ощущается, когда... Ну, там обувь же трет, ну, она же все равно соприкасается с кожей. И оно получается, вот эти натоптыши, там, мозоли вот эти под ногтями, и оно как больно становится. У меня, да, я вот сразу же. И вот там всего лишь надо-навсего вот это вот размягчить хорошо, и из-под вот здесь вот сама, которая вот идет, оттуда вытащить вот это все роговевший слой, ткань вот эту роговевшую, все. Но у меня не было такого приспособления. А сейчас будет, теперь буду педикюр делать постоянно. Ну, я и так занимаюсь ногами, ногтями, только не было вот такой кюреточки. У меня там пилочка специальный, наборчик такой с вот такой штучкой наподобие. Ну, не знаю, я попробую. Вот взяла. Так, яиц сошла, взяла. 2 штуки осталось. Вчера делала салат, яйцо, лук, укроп и сайра опять. Сайра и баночку открыла кукурузы сладкой. Все это сделала салатом, но объедение. Вчера целый день я ела этот салат. Сегодня с утра еще доела я его. Так что... Ой, как пахнет петунья. Невозможно. Запах, аромат прям. Ну, я не знаю, кому нравится, кому не нравится. Я обожаю этот запах. Так, десяток яиц. Яйца 166. Как были на Пасху, так и не подешевели. Так что теперь только будут дорожать. Я что-то слышала про яйца, что вроде как сказали, будет самая низкая цена и самая высокая. В общем, я так и не поняла, что там про яйца говорили. Летом они дешевле, зимой дороже. Ну, у нас как были 166 рублей, так и есть 166. Так, сейчас вот водичку еще взяла. У меня все уже там
стаканчик. Даже из пришла, попила, и стаканчик еще там остался. Еще вода должна быть. Так, это я взяла. Вот что-то, не знаю, полно. И выписывала я ополаскиватели для волос. Это 2 в одном. Шампунь и бальзам 2 в одном. Про витамины В5. Комплекс аминокислот. Какая-то там была по 100 рублей. Вот. Я не знаю, зачем я взяла. Нужно попробовать. Надо же попробовать. Недорого, 100 рублей взяла. Сколько тут? 450 миллилитров. 2 в одном. Шампунь и бальзам. Но если я, например, если свой волос с бальзамом не ополоскаю, то у меня будет вот такая вот шапка торчачая. А с бальзамом, да, он более-менее такой пушистый, ну, рассыпчатый. А так он будет пушистый. Ну, пробуем, беру все время что-нибудь пробуем. Вдруг понравится. Так что экспериментируем. Так, взяла вот такой сок брала. Не знаю, кто брал в пятерочке. Я брала. Как-то такой взяла сок гранатовый. Вот 300 миллилитров. Вот 2 бутыли я брала. Мне ужасно он понравился. Он до такой степени, это тут написано для натуральный абсолютно и для детского питания. Тут, в общем, можно. Ну, я так понимаю, что это не суррогат. Вот такой вот гранатовый сок. Мне он очень понравился. И вот сколько дней подряд ходила, не было его. А сегодня я зашла, смотрю, есть. Там еще были 700-граммовые, но он получается дороже. Вот 600 грамм по 69 рублей бутылочка, а 700 грамм бутылочка 159. Я не в смысле, что там дороже, дешевле, выгоднее. Мне удобно в маленькую бутылочку открыла, попила, а это стоит целенькая. Мне так удобнее. Я же не могу бутылку за раз выпить. Ну, мне вот нравится. Ой, а представляете, баночки какие хорошие, потом пригодятся. Что-нибудь сюда даже сок делать. Вот летом сейчас ягодка пойдет, да? Все, что хочешь. Меня уже планы настраивают. Так, молочка взяла. Так, вот такую взяла самса с курочкой. Запах такой, ну а что я там ела? Я с утра какао попила. И вот салатик оставался у меня, поела. А время уже было где-то 2 час дня уже был. Я пошла, ничего больше не ела и не хочу. А зашла в магазин, вот этот аромат, такой запах. Меня прям вот тут засосало. Думаю, да я не имею права себе взять. Взяла, думаю, сейчас приду с молочком. И красота. Ну вот пришла пока туда-сюда, пока поснимала все это для Озона, все товары. И опять забыла, что надо поесть. Так, взяла варенца за 11 число и молоко тоже за 11. Сегодня 13 у нас. 2 дня. Ну, видимо, не привозили. У нас там возят не каждый день. Так, это все. Так, что еще здесь? Такой хлебушек. Кутузовский я сейчас беру. Ржаной. Тоже только свеженький. Ой, как пахнет он. Он такой вкусный. Я не могу. Прям вкусный-вкусный. Кто не брал, если есть у вас, попробуйте. Так, молока я вот 2 взяла. 2 молочка. Это вкусное молочко будет. Так, взяла мандарины. У меня кончились мандарины. В прошлый раз вам показывала, брала. Такие с веточкой. Они были по скидке на 100 за 128 рублей. Я взяла последние, выбрала. Но они очень вкусные. Они до такой степени вкуснючие. Они прямо, они без косточек и сладкие-сладкие. Прям даже
На мандарин-то не похоже, прям какой-то фрукт. Так, а эти вот, сегодня эти вот на скидке были. А тех там тоже оставалось немножко, но они по 298. Я по 128 их брала, сегодня по 298. Я говорю, да что-то у вас непонятно. А ну все, скидка кончилась. Я говорю, так это со скидкой тогда были они дешевле, без скидки. Вот подышала землей, открыла мешок. Думаю, что там хоть содержимое показать, снять. Э, Продавцу буду отправлять, показывать, как я получила его, какой товар, и людям, чтобы посмотрели. Воняет затхлым таким, знаете, сыростью, прям вот сыростью, как будто где-то тряпка валялась сырая и гнила. Вот такой запах, нехороший запах, мне не понравился. Сейчас открыла его, проветривается, что ли, я не знаю, и даже как растение туда. Состав хороший написано. И чихать сразу прямо, не чихать, а кашлять начала. У меня прям в горле перехватило. Вот от этого запаха земли. Что там такое, не знаю. Ну вот так вот испортим растение. Ну, наверное, гадость какую-то не будут совсем продавать. Правда же? Ой, я не знаю. А где эту землю брать? Раньше в лес ходили, землю копали. Ну, у меня на даче было, на даче наберешь земли, там, торфу заедешь, наберешь, что-то сбалансируешь. Все свое было. Ну, как гарантированное, все природное. Сейчас что там накидали в этот мешок? Вот так вот и бойся эти растения, что погибнет, что ли, от чего они там. Ладно, думаю, может быть, никакой заразы не подцепят. И бананов взяла, у меня уже кончились давно. Не ходила 3 дня в магазине никуда. 10 числа я, по-моему, была в магазине. Ну, то посмотрите, вот стоит прям вот этот запах. Прям в горле першит от этого. Вот как земли открыла, нюхнула, но я прям аж, не знаю, такого вроде брала раньше в мешках, такого не было. Так, ну и все. Нет, что-то тут еще есть. Ну, конечно, вкусняшек. Вот молочку взяла. Мягонькие вот эти медовые, медовые. Как кольца такие пряничные, медовые. И 2 таких себе с творогом взяла. Я сейчас в морозилку брошу. Ну, иногда мне сейчас, у меня давление высокое, я его постоянно таблетки пью, и у меня постоянно голова болит. И вот мне, знаете, ни до чего нет дела. Как только вот у меня проходит голова, давление стабилизируется, и я понеслась чего-то, чем-то заниматься. Я не могу лежать или сидеть. Мне обязательно что-то нужно делать. И все, у меня опять все сдавило, и я не хочу ни есть, ни готовить. Я вам давно уже никакую вкусняшку не готовила, не показывала. Ну вот не здоровится что-то мне. Я не чувствую, я пытаюсь как будто так и есть, как и было. А оно, оказывается, то кружится голова, то голова заболела. Ну, пока не стабилизируем давление. Сказали, накопительный эффект, таблетки надо пить. Он делает накопительный эффект, тогда будет полегчание. Вот я взяла аппарат, я вам показывала аппарат для давления взяла. Вот я им пользуюсь, нормально, хороший аппарат. Вот сейчас тоже заходила на Озон, взяла еще один аппарат для брата. Брат попросил, говорит, возьми мне, недорогой, хороший. Тоже пришел, померил, говорит, пусть будет тоже у меня. Я говорю, да, мне не трудно. Вот сходила, взяла аппарат еще такой. Ну, там по мелочи еще взяла. Ткани кусочек взяла, такой кулирку на футболочку себе сошью. Футболочку, цвет брючек мне нужно было. Нету такого цвета у меня. А этот взяла. Ну, немного отличается, но подойдет. Ну и все, в принципе. Вот такие вот у меня покупки. А на что я купила? 2000 я отдала в пятерочке. 1900 с копейками. С какими, не помню. Я даже телефон не открывала. И на Озоне не помню, сколько отдала, потому что я платила заранее. Много товаров оплатила заранее. Там
не было функции оплатить при получении. Просто оплата идет, потом идешь, получаешь. Ну, такая вот. Так что что-то там, не знаю. В общем, вот на продукты я 2000 потратила. Как-то так. Ладно, я, как обычно, устала. Пойду сейчас. А, еще забыла, 2000 считаю. Положила пельмени в холодильник. Вот представляете, захотелось мне прям вот, вот хочу пельмешек с маслом, со сметанкой у меня. Сметанку я брала в этой фермерском, такая вкуснючая, которую я вам показывала. И вот мне так захотелось пельмешек со сливочным маслицем, сметаночкой, с чайком или там с молочком, с чем угодно. Ну, просто вот хочу. 2-3 штуки, и я же со себя знаю, как заведущие глаза. И все, и потом они мне нафиг не нужны будут. Ну, лепить все есть, и фарш есть, уже даже готовый фарш. Ну, тесто быстро, я не могу, я не хочу, у меня сил что-то никаких нет. Я лучше вот земелькой позанимаюсь, потихоньку рассадой. Или немножко здоровье поправлю. Ничего не буду. А вот пельмешек сейчас отварю себе. Вот у меня будет и обед, и ужин, и завтрак, вероятно, всего. Сварю там, как получится. Ну, вот как-то так. Прогулялись с вами. Взяли всего, показала, ну, повидались. Спасибо вам, что смотрите меня. Все, пошла разбирать. Всего доброго, всем здоровья.